девочка? Будем голову брызгать. Всем привет! Мы сегодня будем лечиться. Девочки у нас плохо спали. Сегодня в аптеке купила сироп солодки от кашля. Будем пить, пробовать. Сказали, что он приторно-сладкий. Много не наливать. Много не надо, да, Алена, наливать? Сладко, да? Сильно сладко. Что, Аленушка? Фу, ничего, нормально? Алиса, пойдем тоже пить лекарство? Тетенька, страшно. Давай, держи. Все, Все, молодец. Что это? Алена, будем пить лекарство? Лечиться будем? Есть там. Нет, другую кружку. Там есть красный. А, красный. Есть. Давай, Алиса молодец, сама. Колыску. Хорошо. Ну, Алисенька, давай. Накрутится. Ну, давай, Алиса, надо лечиться. Надо. Немножко Алиса выпила. Давай, давай, водички побольше пей. Давай, Аленушка, надо лечиться. Выпивай скорее, скорее. Все, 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 выпивай. Молодцы, девочки. Выплюнула. Зачем туда выплюнула? Надо еще раз. Закрепляем все ингалятором. Да, и одновременно играют киндерами. Только я не видела вот такого. Киндер, да? Кисточки. Мы сейчас пить теплое молочко. Продолжаем лечение. А чтобы молочко было вкусным, мы будем пить из таких вот трубочек. Свинка Пеппа. Сейчас мы упаковочку мы открыли. Аленушка выбирает. Алиса, какую тебе? Марина. Пьем. Вставляем в молочко. И через них пьем. У кого какой вкус? У тебя какой вкус-то? Апельсиновый, наверное? У Алисы какой вкус? Ягодка. Ягодка какая-то. Как, Алена, вкусное молочко из таких трубочек? Алена присосалась, не отпускает. Че, кисленькая ягодка попалась? Наверное, ананас у тебя. Ну как, Марина, вкусная ягодка? Прям как коктейль получается. Апельсиновый, персик, тропик, банан и карамель. Что там Аленушка нашла? Держи, Марина, познакомься. А тут Свинка Пеппа. ягодка. Ягодки там различные, да? Хрюшка. Свинка Пеппа. Свинка Пеппа. Давайте молочко. у нас Молочко давайте допиваем все. У меня попалась морковка. Нет, тут фрукты. Молодцы, девочки, молочко все выпиваем. Давайте, давайте, молодцы, лечимся. Кто первый выпьет, тот получит подарок из этого же набора. Я выпиваю уже. Давай, Мариночка. Пей, пей. Я выпила. Ну-ка, покажи, Алена. Нет, еще давай, Аленушка. У нас вот Марина выпивает уже. Алисонька, давай, старайся, старайся. Все, Марина первая. Марина получает у нас вот такой подарок. Вместе с трубочками шел. Девочки сейчас ножки греют в горячей воде с горчичниками. Продолжаем лечение. Алиса, давай, опускай. Все уже опустили ножки. Давай, давай, ножки должны привыкнуть. Вон Марина-то уже сидит, греет. Давайте, давайте. Молодцы. Потом оденем теплые носочки и будем ложиться спать. И мазать. Да, мы помажем еще звездочкой, а потом оденем носочки. И будет. Мы сейчас пьем лекарство «Синий кот» перед сном со вкусом ванили, чтобы девочки ночью у нас не кашляли. Ну как, Марина, вкусное лекарство? Ничего не вкусное, да? Никакое лекарство не вкусное. У нас молодец тоже выпивает. Ой, какая молодец. Давай водичкой запиваем. Ой, вкусная?
Что надо? Еще надо? Вот, давай откашливай все. Что надо? Нет, лекарства чуть-чуть надо пить. Ставьте лайки. Не болейте. Скажи, Алена, пока-пока. Всем пока.